Что? Этот край терзают злые духи. Приветствую, Вальхейме. Будь мои глаза на месте, я бы показал его в земле вечного тумана. Прогуляйся со мной по этим волшебным землям. Я ищу Витблай. Темные альфы прогнали меня. Приветствую, Вальхейме. Будь мои глаза на месте, я бы показал его красоту. Альфхейм, говоришь? Ты что, выпил варево вельвы? Нет, но я совершенно слеп. Что, правда, не мешает мне следовать за светлыми альвами. Мой путь полон благодати, что даруют мне светлые альвы. А в конце... Меня ждет третье небо. Витблайн. Витблайн? Что выше всех миров? Выше, чем сама Вальгала. Волшебные чаши Муспеля, защищенные светлыми альвами, направляют меня. Идем же, Витблайн. Прошу тебя, освети мне путь в Вальхейм. Прошу тебя, освети мне путь в Вальхейм. Прошу тебя, освети мне путь в Вальхейм. Рядом ловушка. Буду осторожнее. Прошу тебя, освети мне путь в Вальхейм. Я чувствую светлых альвов, силу их прекрасных хук. Вот они здесь. Ты не здешний? Я из Зеландии. Шел с Гутромом в поход через болото. Но когда я лишился глаз, меня бросили.
А что семья? Друзья? Они в Зеландии. И не нужны мне. Теперь обо мне позаботятся светлые Альпы. Прошу тебя. Мы уже близко. Близко. Еще немного, и мы придем. Вот это место. Вид Блайн на той стороне Лебединой тропы. Я вижу. Мне нужен лишь речной конь. Мы же не хотим привлечь ненужное внимание темных альвов. Ох, как они меня ищут. Тут нужно быть осторожнее. Вот замок Фрейра. Он властвует там. Или властвовал до прихода темных альвов. Теперь ты можешь отдохнуть в Витблайне, Дрэнк. Да. Здесь теперь спокойно. Пока. Прощай, Дрэнк. Эти земли прокляты троллями. Тише. Что-то не так.
Здесь правят темные духи. Удивительная тут стража.
Thank you.
чувствую прилив сил. Убийца! Убри! Не спим. А вот и нет! Вонзи меч! Придется подлатать.
Накормим же ворона! Конец! Я тебя раздавлю! Thank you.
Мне тут нужна помощь!
Защищайте меня! Я не промахнусь! Тор дал мне сил.
Помоги мне, скорей! Идем! Мы тут задержались!
забывай и не прощай. Боже, не прощай им их прегрешения. Отправь их в ад за то. Их прегрешение. Отправь их в ад за то, что сделали они с нашей землей. Ты их всех убила. Кощунники навлекли на себя смерть, осквернив это место. Господь все мне раскрыл, а потом сказал проучить их. И о тебе он тоже говорил. Стой! Я не желаю тебе зла!